Напередодні молодіжного свята Дня студента в Стахановському виконкомі пройшла святкова зустріч міського голови зі студентами міста та їх керівниками. До загальної уваги очима студентів були представлені проекти парку народи Луганщини. Розполагатися максимально задіснювати площу відведену під парк. Територію нашого парку ми розділимо на 8 частин. Кожна з них символізує відповідну національність. А для удобства переміщення між алеями вибрали форму ромба.

конкретно нашего города ну, действительно талантливая молодежь с такой молодежью можно э, строить э, такой э, такие парки с такой молодежью можно строить и развивать наш э, наш процвета, процветающий город. Я надеюсь, что э, вы как молодежь, наше будущее в ваших руках, э, вот э, наш город. Вот давайте теперь коснемся конкретно парка. Ну, действительно, наша идея, э, наша общественная организация состояла в том, чтобы э, объединить все национальности, которые проживают на территории нашего города. Второе это наша цель, которую мы ставили перед собой. Это, естественно, благоустройство территории. То есть э, каждому, наверное, будет приятно. Э, зайти на территорию этого сквера. Замечательные проекты, спасибо огромное. Я думаю, были полезны и для самих ребят, которые их делали, которые с успехом их презентовали, а также для всех остальных, которые увидели, насколько умело, опять же, успешно наши студенты. На зустрічі молодь цікавило питання про фізичний розвиток дітей. Вони попрохали профінансувати навчальні заклади для створення дитячих майданчиків та приведення в належний стан брусів і турників для території Стахановського підколеджу та міських шкіл. Школи, є родичні комітети. Ви знаєте, у нас дуже багато говорять, що ну, так, образування займається і поборами, там, от, бідних там, ободрали, там все родителей ободрали. У нас сьогодні настільки це все сложно. городской бюджет может сегодня себе только позволить одно: энергоносители – это электроэнергия, вода и тепло. И заработная плата учителям. На все остальное это может быть капитальный ремонт кровли. Мы хотим, по крайней мере, воспитать здоровое, нормальное поколение. Можно поставить. Золотые, красивые, красивые, новые, там хоть какие угодно тренажеры поставить в каждом дворе. Можно повесить поставить турники везде. Так? Все социальные И... объекты, которые находятся на бюджете городского коммунальной собственности, они все обеспечены уже на сегодняшний день индивидуальным отоплением. Точно так же с площадкой, вот с вашей, земля, на которой отведена. Правильно, Владимир. Это вся, это все областная собственность. Ваше учебное заведение – это собственность Луганского национального университета. Скажем так, желание заниматься спортом – это замечательно и это. Но на сегодняшний день у нас дети в школах, на, 30, на, на 70 процентов родители способствуют тому, чтобы вообще освободить детей от занятий спорт, спорт, спортом. Да. То есть, это постоянные справки. Очень замечательно, когда все приходит к тому, чтобы действительно есть уже осознание того того образа жизни, который вы выбираете. Я считаю, что в принципе все эти проблемы решаемы. И если есть желание, то все можно решить. Також разглядалось питание, что до можливых для студентов в плавальный бассейн «Дельфин». На настоящий момент в бассейне, к сожалению, пока есть льгота, ну, 100% льгота для детей-инвалидов, для детей-сирот и лишенных родительской опеки, есть 50% скидка для многодетных, для детей из многодетных семей, вот. ну, то есть, конечно, большой процент скидки сделать сложно, но подумать об этом, пишем, я думаю, что можно. Предложение, в принципе, хорошее, но вот я сейчас смотрю, у нас 4701 студент. Я не говорю, что все 100% завтра же пойдут по этой скидке и запишутся в наш бассейн, и ну, просто он не примет такое количество людей. Да? Но и не хотелось бы, конечно, чтобы эти скидки, эти абонементы были, ну скажем так, просто так раздавались. Есть люди, которые всю жизнь занимаются спортом, но... Я многих таких людей знаю, которые даже в моем возрасте, там, вот, тем, кому уже и далеко за 50, и до сих пор они, и бассейн для них одно из, скажем так, начинается, скажем, межсезонье в бассейне, они уже от водоемов, от открытых водоемов не отходят. И вот они уже ну, раз звонят, уже говорят, ну говорят, холодно уже купаться, не на всех распространяться, но я думаю, что самым, кому это необходимо. Ми думаємо, пойдем на встречу. На зустрічі міський голова відповів на всі поставлені студентами питання і по можливості пообіцяв допомогти.